pontozás előtt, a nyílt pontozás előtt, hadd kérdezzem meg Dórát, hogy mi a véleménye. Hatodik helyen végzett, a 115-ös rajtszámmal induló Nedelcsó Nedelkov Pavlona Pavlova versenyző. Platz 6 mit 115 aus Bulgarien. Number 6. Ötödik helyen végzett, a 119-es rajtszámú Pápai Richard és Rück Renáta. És a díjátadó Katonánét szeretnénk megkérni, hogy fáradjon ide az asztalhoz. A negyedik helyen végzett, a 112-es rajtszámmal induló Milan Vichital és Lucia Borkova Szlovákiából. Number 4. Harmadik helyen... A dobogó harmadik fokára kérem felállni. A 140-es rajtszámmal induló Szakál Attila és Kis Katalin Veszprémi versenyzőket. Második helyen végzett a 121-es rajtszámon induló Máté Gábor és Bötkös Lívia pécsi versenyzőpár. A második Eger Kupa, nemzetközi akrobatikus rock'n'roll és boogie-woogie táncverseny. Akrobatikus rock'n'roll A kategóriájában győztes a 116-os rajtszámmal induló státuma 116 Vyacheslav Lobkov Elena Pokusoyeva Moszkvából. És egyben felkérem Katonánét, generálszponzort és Patkó Dórát, hogy a díjakat szíveskedjen átadni. Kedves közönségünk, utolsó energiával egy nagyon nagy tapsot szeretnénk kérni a döntőbe jutott versenyzőknek. És megkérem a stúdiót, hogy egy pár másodperc rock'n'roll zenét kérem készítsen elő. Búcsúztassuk a párokat a legmagasabb kategóriában egy rock'n'roll-al. Kedves közönségünk, és ez a búcsú az EGRI közönségnek. Búcsú az EGRI közönségtől, búcsú a versenyzőtársaktól. Akrobatika A kategória döntő és végeredmény. You've been a body like a
Köszönjük szépen, gratulálunk, találkozunk 1994-ben. És akkor még egy pillanatra, kérem, maradjunk egy pillanatra, áosztályos versenyző, egy pillanatra kérem várni. A legfontosabb dologról feledkeztünk meg, és egyben megkérem Kis Dezsőnét, a Veszprémi Rock'n'Roll Sportegyesület vezetőjét, hogy segítsen abban, hogy az Országos Testnevelés és Sporthivatal külön díját szíveskedjenek átadni. És kedves közönségünk, a legeredményesebb páros, a szovjet páros, illetve orosz páros, Vjatyeszláv és Elena a külön díjért, kérem fáradjaként. Herzlichen Glückwunsch! Herzlichen Glückwunsch! És egyben megkérem Kis Dezsőnét, a Veszprémi Rock'n'Roll Klub elnökét, hogy a díjat átadni szíveskedjen. Az Országos Testnevelés Sporthivatal külön kupáját Elena és Vjatyeszláv kapta. Köszönjük szépen! Négyes rajtszámmal Horváth Balázs, Ruiz Rita, Ajka. Lábtechnika, rock'n'roll. Egy perc. Full concentration, please. Dear Dad, things didn't turn out quite like I wanted them to. Sometimes I feel like I'm going to explode. Köszönjük szépen. Kettes, vagyis 110-es rajtszámmal Réti József és Kelemen Csilla következik egerül. And now I understand your God. At least that's what you said. So he won the prize, the only great Jesus Christ. Prove to me that you're divine. Change my water into wine. I saw you
need to, and I'll know it's all true. Come on, king of the Jews. Jesus, you just won't believe the hits you've made round here. You were all we talk about, the wonder of the year. Oh, what a pity if it's all a lie. Still, I'm sure that you can rock the cynics if you try. So, you are the Christ, you're the great Jesus Christ. Prove to me that you're no fool. Walk across my swimming pool. If you do that for me, then I'll let you go free. Come on, king of the Jews. Százötös rajtszámmal indul Vajda Péter és Almási Gabriella Szegedről. Sasfészek. Well, now everybody's gonna have religion and glory. Everybody's gonna be singing that story. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Glory, hallelujah, brother, there's a reckoning coming in the morning. Better get ready, cause I'm giving you the warning. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Now listen, everybody, cause I'm talking to you. The Lord is the only one to carry you through. You better get ready, cause I'm telling you why. The Lord is a-coming from his throne on high. Now going down the valley, going one by one. We're gonna be rewarded for the things we've done. How are you gonna feel about the things you'll say on that judgment day? Religion and glory. Everybody's gonna be singing that story. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Oh, glory, hallelujah. Brother, there's a reckoning coming in the morning. Better get ready, cause I'm giving you the warning. Everybody's gonna have a wonderful time up there. Now you get your Holy Bible in the back of the book. The book of Revelations is the place you look. If you understand it and you can't control it, there's a coming. 111-es rajtszámmal indul Gulyás Ferenc és Bence Beatrix Egerből. Hatos rajtszámmal Papp Géza és Táncos Györgyi következik Szegedről. Shalala, la la, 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 la,
Habana Cucanela, sha-la-la-la. Wenanambina, Habana. Habana Cucanela, sha-la-la-la. Wenanambina, Habana. Habana Cucanela, sha-la-la-la. Hey, what can you do, you know? Bulu, bulu, Habana, da. What can you be? What can you do, you know? Bula, bula, na, wena. Az egyes sajtszáma Péter Pleva és Susanna Bezedova, Flip Rock, Szlovákia. 101-es. Ennek a döntőnek a 99-es sajtszámmal induló Radek Langer, Barbara Bugarova, a Hydrostaff versenyzője. Очень хорошее качество акробатики, безошибочная танцевальная программа. Даниэлла Коц и Рикардо исполнили полтора сальто в тодос. Ирина и Павел закончили вращение дюлей. Сейчас комбинация. Сальто вперед в руках партнера. И как завершение тодос. Ну и финальная поза. А теперь ждем оценок судей. Ну вот вы видите по реакции Ирины и Павла, они выходят в следующий тур.
пятью голосами против двух. В голубом пара из Италии, они танцуют слева. Это Паскуале Рагузина и Стелла Лапорта. И с правой стороны Удо Эрлахер и Карин Цаунер, неоднократные чемпионы Австрии, победители многих международных соревнований, пара, с которой Ирина и Павел очень часто встречаются на международных турнирах и постоянно конкурируют за призовые места. Но эти пары, конечно, разного уровня и акробатической, и танцевальной подготовки. Я думаю, вы это уже сами заметили. Вот сейчас Удо и Карен исполнили очень хорошо «Бланш». Сальто вперед с поворотом Бетарини. Итальянская пара исполняет «Вращение солнца». Конечно, видно, что австрийская пара очень легко исполняет акробатические элементы без какого-либо напряжения. И у них всегда очень удачное соединение танца и акробатики. Вы, конечно, видите, что никаких видимых границ между трюком и танцем нет. Это и есть высший пилотаж в рок-н-ролле. Но я думаю, здесь не будет особых разногласий между судьями. И, конечно, Свилли Крогнер, Австрия. А сейчас вы видите пару из Югославии. Анита Вителик и Марко Хрен. Это пары примерно такого же уровня, что и предыдущая итальянская пара. Они обычно выступают в четвертьфиналах, иногда в полуфинальных частях международных соревнований. Вот здесь уже, конечно, заметны ошибки. Партнерша отошла на бланше немножко от партнера, поэтому не было высоты. Очень неудачно исполненный акробатический элемент. Тодес. Вы видели, и медленный, партнерша неуверенно отошла в воздух от партнера. Вот тоже не лучшим образом исполнен тот же элемент. Слабые расслабленные ноги. А вот это очень симпатичное вращение кугель. И без ошибок исполненное. Сальто вперед Бетарини исполняет австрийская пара. Конечно, вам заметны недостатки хореографической подготовки у этих танцоров, да и физически тоже. Партнер заметно устал. Вот они исполняют кугель. Дюлейн в исполнении югославской пары. И югославская пара вышла в следующий тур соревнований. Сейчас вы видите пару из Чехословакии, Катьку Сармирову и Миру Хашика. И в черных костюмах Карина Баргель, Анжи Глива. Это самая сильная пара из Польши. Они постоянно танцуют в финалах всех международных соревнований, в которых принимают участие. Конечно, танцоры из Чехословакии отличаются от них по уровню подготовки. Неудачно исполненный пируэт польскими танцорами. Здесь особенно отличается партнер. Он дольше занимается акробатическим рок-н-роллом. Вот они исполнили пируэт. Еще раз не лучшим образом. Но партнерша уступает Анжу и в акробатической подготовке, и, конечно, в опыте международных соревнований. Она волнуется. Но хочу вам сказать по секрету, эта пара выйдет в финал, так как именно в этом заходе они победят чешских танцоров. Вообще именно этим и отличаются правила мастер-турниров, что сильная пара, попадая слабой,
объективно выходит в следующий тур. А вот если две сильные пары встречаются в одном заходе, то Чиадало встретились пары из Италии, Даниэла Коцци и Рикардо Тессарин. Вы их видели перед этим в фиолетовых костюмах. И Удо Эрлахер и Карин Саунер из Австрии. Это как раз тот самый случай, о котором я вам говорил только что, когда две сильные пары вынуждены конкурировать друг с другом. Двойное сальто в исполнении итальянских танцоров очень чисто. Двойное сальто, двойной пируэт – это трюки высшей категории сложности. Итак, еще раз двойное сальто, только уже вперед и также без единой ошибки. Очень хорошее выступление. Конечно, у австрийских танцоров нет в запасе таких сложных трюков, но та программа, которую они исполняют, вполне достойна этого тура соревнований. Тодес – один из самых красивых и оригинальных трюков в акробатическом рок-н-ролле. Сальто вперед с поворотом исполняют австрийские танцоры. Обратите внимание на то, как танцуют итальянцы. Помните, я говорил вам, что после первого тура они воспрянули духом, у них прибавилось сил, эмоций, и даже акробатические элементы они стали исполнять несколько выше. Замечательно исполненное вращение и финальная поза. Штейн, хозяева и организаторы мастер-турнира. Я думаю, что такое выступление не нуждается в никаких комментариях. Короткую танцевальную программу, называемую среди специалистов техника ног. Хотя, конечно, в этой программе оцениваются не только ноги, но это условное традиционное рок-н-ролльное название. И начинают эту программу абсолютные чемпионы мира, чемпионы Европы, обладатели Кубка мира 90-го года, Дороте Блампейн и Микаэль Ангера, Франция. По международному рейтингу эта пара занимает первое место. Вот обратите внимание на эту фигуру танцевальную. Именно благодаря ей многие специалисты, тренеры называют эту пару «быстрые ноги». Выступление всегда отличается необыкновенной музыкальностью, точностью исполнения в музыку самых сложных движений. Блестящее выступление. Thank you. Рикардо Тессарин, Даниэла Коцци. В новых костюмах. И все пары в финале танцуют под свои фонограммы. Поэтому их выступление в финальной части больше похоже на шоу-номера. However, I own the view. More is better than nothing true, but nothing's better. Вот в сравнении с французами вы можете заметить, что не так чисто, не так четко исполняют танцевальные фигуры итальянские танцоры. Не очень чистые линии в хореографии. Но, конечно, при всем при этом это танцоры высокого уровня. Мы не сможем увидеть всех участников этого турнира, да это и не мудрено,
так как в нем приняло участие более 39 пар из Германии, Чехословакии, Франции, Италии, Югославии, Польши, Швейцарии, Венгрии, Советского Союза и Австрии. И сейчас свою акробатическую программу танцуют Ирина Токарева и Павел Гаврик. Отлично исполненное двойное сальто назад. Вы, наверное, поклонники музыки современной уже заметили, что они исполняют свою акробатическую программу под фонограмму Мадонны. Двойной пируэт, очень чисто, без единой ошибки. Сальто вперед и тур. Вообще для Ирины и Павла этот турнир был первым турниром сезона 91 года. Тодес Фуса очень хорошо чисто исполнен. И, на мой взгляд, они подошли не в самой лучшей физической форме к нему, но все-таки результаты этих соревнований очень приличны. Дюлейн, сложный выход из фигуры. Сальто назад. Немножко заметно, что Ира несколько устала. Комбинация сальто в прогибе вперед и тодес. Эту комбинацию в мире исполняют только Ирина и Павел. Вообще в рок-н-ролле особо оцениваются судьями оригинальные трюки. И последняя фигура — кубик. Финальная поза. И выступление закончено. Вот вы видите в замедленном повторе двойное сальто. Я уже говорил, к сожалению, мы не увидим по времени и материале, который предоставил нам австрийское телевидение. А теперь чемпионы мира и Европы Микаэль Ангера, Дорота Блампейн исполняют свою акробатическую программу. Обратите внимание на сложность их трюков. Они значительно уступают по уровню тому, что исполняют и итальянцы, и русские танцоры. Вот вы слышали по реакции публики вздох. Партнерша допустила небольшую ошибку. Она открыла ноги на трюке. Витарини, сальто вперед, чисто исполнено. Так вот, именно за счет очень хорошего качества танцевания и отсутствия грубых ошибок на акробатике эта пара и стала лучшей в сезоне 90-го года. Бланш не очень высокий, но никаких штрафных баллов судьи не дают, так как грубых ошибок, вы заметили, не было. Вот опять та же самая ошибка, что и на предыдущем трюке. Простите, не на предыдущем, на тодесе, который вы уже видели. Партнерша не соединяет ноги. За это судья снимет несколько десятых с плюсового балла. Сальто вперед с фусом. Сальто назад. Дорота сейчас является студенткой последнего курса лицея, а Микаэль – учителем физкультуры в начальной школе. И финальная поза. Поцелуй зрителям. Вот вы видите в замедленном повторе эту самую ошибку. Разведенные ноги и расслабленные колени. А сейчас
пара из Германии, Марион и Йорген Прохнер. Это дебютанты международного турнира, это их первое выступление, но довольно удачные для первого раза, они сразу вошли в финал. На этом турнире они заняли 4-е место. Вращение Дюлейн. Хорошая скорость. На всех вращениях судьи особо оценивают скорость исполнения. Искушенный зритель, наверное, уже заметил, что танцоры из Германии не очень точно танцуют в музыку. Их движения несколько опаздывают. Вот очень оригинальный трюк. И легко, чисто исполненный, блестящая комбинация. Они заслуженно получили аплодисменты зрителей. Небольшое замедление на комбинацию, но чистый выход. Замечательно. Конечно, хореографическая их подготовка значительно уступает акробатике. Я хочу сказать, что пара очень многообещающая. Я думаю, что уже к концу сезона 91 года они могут претендовать на более серьезные места в финале. А сейчас вы видите итальянскую пару, занявшую 6-е место в финале нашего турнира, Иларию Сальви и Стефано Дель Венециано. Двойное сальто и грубая ошибка, партнерша падает, но ничего страшного, она пришла на ноги, немножко пристукнулась бедрами о пол, но ошибка очень грубая. Вот сальто назад, тоже с рывком и немножко с отходом от партнера. Тодес, видите, партнер поднимает руки, он уже немного боится за партнершу, поэтому подстраховывает ее на трюк. Конечно, такая грубая ошибка на первом трюке, она сказывается на эмоциональном состоянии и на всей программе. Расстроен партнер. Очень симпатичная комбинация, исполнена чисто, без ошибок. Да, конечно, если бы не эта ошибка грубая в начале программы, танцоры из Италии могли претендовать на более серьезные места в финале. Хорошо, без ошибок исполнены сальто вперед Витарини. Такой трюк относится к Б-классу. Для тех, кто не посвящен тонкости рок-н-ролла, я скажу, что в рок-н-ролле несколько классов, и они отличаются по сложности акробатических элементов. Вот один из элементов, это пары А-класса, исполнила из программы Б-классовой. То есть это говорит о недостаточном уровне акробатической подготовки этих танцоров. А сейчас экс-чемпионы мира из Италии Рикардо Тацарин, Даниэла Котца исполняют свою акробатическую программу. Первый трюк – двойное сальто назад. Чисто, без ошибок.
Рикардо Тацарин всегда отличается очень эмоциональными выступлениями. Второй сложный трюк. Двойное сальто вперед. Без ошибок, хотя в начале партнерша должна была выйти чуть-чуть повыше. Передний тодо спуса очень хорошо. Эту итальянскую пару отличает то, что она танцует в агрессивном стиле и в лучших традициях агрессивного рок-н-ролла. Конечно, агрессивного условно, так как очень многие пары танцуют такой рок-н-ролл nice, как говорят специалисты, милый, веселый. А Рикардо и Даниэла, обратите внимание на их эмоции, танцуют в очень агрессивной манере. Но и эта грань рок-н-ролла присуща ему. Очень хорошо, чисто, сгиб-разгиб. Отличная комбинация. Заслуженные аплодисменты зрителей. Вращение солнца. Финальная поза. Рикардо Тацарин и Даниэла Коцца на этом турнире занимают второе место. А наши Ирина Токарева и Павел Гавриков становятся бронзовыми призерами мастер-чемпионата мира в Вене. И последняя пара финала. Карина Баргель и Анджей Глива, Польша. Двойное сальто вперед Витарини, чисто исполненное, это сюрприз. Потому что в предыдущих турах эта пара не исполняла этот сложный элемент. Сальто назад с оригинальным выходом. Такое ощущение, что у партнерши прибавилось сил от того, что они вышли в финал. И все-таки неудачный пируэт. Этот элемент не будет оценен судьями высоко. Польские танцоры заняли 5-е место в этом турнире. Вот чуть-чуть не упала Карина. Бланш назад. Небольшой сбой в ногах. Вот и здесь вы видели, партнерша немножко застряла на вращении. Конечно, сказывается не очень хорошая физическая подготовка. И финальная поза. Помните, мы видели с вами досадное падение итальянских танцоров, которые заняли 6-е место. Я не зря говорил, что если бы не та ошибка, они могли бы претендовать и на 4-е, и на 5-е место в турнире. Итак, победителями становятся чемпионы мира, французские танцоры Дороте Блампейн и Микаэль Ангуэра. Thank you.
Je le souligne, c'est le souligne.
just rearranged with a new lowly dance floor. The outside dick and the part-time chick dropped brand new skirts there. Cat, what? The Susie went. Thank you.
Käskerre in den Todessturz. Und die beiden haben Pech. Rainer Riedel hat sich bei diesem Wurf verletzt. Seine Partnerin ist ihm im Gesicht gelandet. Interessierte, der Grundschritt ist ein 9er Schritt. Und das waren also die beiden Italiener. I need the money.
something. I'm mistaken. Tell them something now. All right.